Толкование, значение сна костер. Снится костер по Сонику Миллера. Костер во сне призывает быть осторожным владельца сновидения. Некоторые люди могут проявить по отношению к вам лицемерие и начать вставлять палки в колеса. Не подпускайте близко новых знакомых, среди них есть такой человек. Сон, в котором вы сидите у костра с близкими друзьями и рассказываете необычайные истории или просто поете песни, свидетельствует о нехватке в реальной жизни поддержки и понимания со стороны близких людей. Часто обстоятельства складываются таким образом, что вы не можете найти единомышленников в лице тех людей, которым больше всего доверяете. Дело в том, что вероятнее всего вы мало бываете по-настоящему открыты к людям вокруг и не решаетесь попросить поддержки и дружеского плеча из-за постоянной привычки проявлять силу. Позвольте себе раскрыться и стать более считываемым человеком для своих близких. Вы удивитесь, как просто и легко это у вас получится. Сон про костер по Сонику Фрейда. Приснился костер, который догорает или не может разгореться из-за ветра, свидетельствует о крупных неприятностях будущего, которые в данной ситуации неизбежны. В какой-то период времени вы допустили серьезную ошибку, стоящую грядущих проблем. Это может быть связано с любовными отношениями или финансовыми задолженностями. Наберитесь терпения, силы мудрости и приступайте к решению сложившихся обстоятельств. Даже если не очень хочется это делать, спрятаться все равно не получится, и дела сами собой не решатся. Вся ответственность лежит исключительно на вас и последующих действиях. Видеть людей у костра говорит о разных мнениях, которые будут выражены в ходе какого-то спора. Точка зрения, принятая вами, будет кардинально отличаться от взглядов окружающих людей. Это не критичный момент, но вы воспримите очень остро сложившуюся ситуацию. Стоит помнить о том, что вы сами себя утруждаете бессмысленными раздумьями. А на самом деле все обстоятельства выглядят значительно проще. Отпустите ситуацию и не придумывайте деталей, которых нет. Приснился костер по Сонику Цветкова. Смотреть на костер в одиночестве говорит о поглощении чувством страсти, при котором вы больше не способны трезво оценивать ситуацию. Вы настолько сильно погрузились в любовные раздумья, что попросту перестали замечать, что происходит в жизни вокруг вас. Плохими такие обстоятельства не назовешь, но есть риск неправильно воспринимать поведение партнера и упустить тот момент, когда он потеряет к вам интерес. Чтобы этого не произошло, развивайтесь как личность, не погружайтесь в отношения с головой, и тогда вы всегда будете интересным человеком для своего спутника, ведь вам будет что рассказать и о чем подискуссировать. Видеть костер вдалеке и идти к нему долгое время свидетельствует о подмене чувств. Вы неверно определили чувства человека, который попросту проявил к вам заботу. И сейчас вы можете отчаянно не понимать, почему после приятного общения человек не хочет продолжать дальше развивать отношения. Дело в том, что ваша влюбленность затмила вам глаза. Осмотрите ситуацию со стороны и не делайте больше поспешных выводов. Эзотерический сонник «Костер». Видеть ведьму костра предвещает страстные желания, имеющие сексуальный характер. Вы пойдете на поводу у собственных инстинктов и можете сделать то, о чем впоследствии пожалеете. Для того, чтобы такой ситуации не произошло, всегда отдавайте себе отчет в собственных действиях. Не стремитесь понравиться всем и каждому, и если вы вступаете в стадию флирта, позвольте ей продлиться как можно дольше. Так вы точно не допустите досадных ошибок, после которых останется осадок сожаления и разочарования. Костре плывет по воде к недругам. Люди, испытывающие в вам зависть, обязательно проявятся в скором времени. Вы можете не сразу распознать недоброжелателей, но их козни могут нанести значительный урон вашей репутации и общественному положению. Постарайтесь не допустить такого развития событий. Будьте сильнее и проявите упорство в работе для того, чтобы в ваших результатах никто не мог усомниться. Снится костер по Сонику Мисс Хасси. Греться у костра в холод или зимнее время говорит о том, что вы возобновите общение с людьми, которых незаслуженно обидели ранее. Вероятнее всего это будут старые друзья, с которыми у вас были общие интересы. Вам захочется исправить ситуацию, и вы сможете найти нужные слова для того, чтобы настало воссоединение.
Танцевать у костра во сне свидетельствует о неблагоприятных эмоциях, которые вы проявите по отношению к другим людям. Испытанное злорадство от чьих-то промахов вряд ли принесет колоссальное удовольствие, но в целом порадоваться вас заставит. Позже придет волна стыда за проявленные эмоции и несдержанность. Костер в сновидении также может стать символом возрождения желаний, которые вы спрятали глубоко из-за отсутствия веры в собственные силы. Настал момент реализации мечты, не пропустите его.